Добрый день. Добрый день, Чернигов. Я не говорю предприниматели. Зовут Игорь Андрищенко, общественная организация «Демократический альянс». Сейчас через вас мы с вами встречались, когда у нас был митинг на Аллее Героев. Я в Черниговске, потому что здесь, как предприниматели, как обычные люди, которые защищают общину, мы не разделяемся на интересы, с которыми мы сюда пришли. Мы сюда пришли отстаивать интересы жителей города Чернигова. Жители города Чернигова не разделяются на какие-то бизнес-интересы, налоги, либо и лошина. Это все вопросы, которые нас с вами объединяют. И как только мы все поймем, что я прихожу в подводный совет, оставить не только налог или против него, или сухую ловщину, а объединимся в общем желании оставить наши с вами права. И как только это понимание у нас с вами появится, городская власть, депутаты, они не смогут сделать ничего без нашего с вами согласия. Призываю всех нас объединяться в оставлении интереса жителей города Щебенова. Проблем масса, вы знаете. Ситуация в стране, в регионе ухудшается с каждым днем. Экономические вопросы, социальный, уровень жизни, смертность Но все это то, что касается нас с вами Мы должны влиять на власть Мы ее выбирали, и она получает зарплату с наших с вами налогов Давайте будем гражданским обществом И будем выходить только когда будет счет Мы должны контролировать власть всегда Постоянно, чтобы она не расслаблялась Именно в этом основная задача гражданского общества. Давайте будем достойными, достойными жителями своего города. Спасибо большое.